Ну и в продолжении православной темы завтра в Ярославль прибудет 18-тонный колокол Александр Невский. Он следует крестным ходом от Урала до Санкт-Петербурга. Путь главного колокола Александро-Невской лавры проходит через несколько городов. Машину сопровождает переносная звонница, и в каждом населенном пункте, сообщает сайт Ярославской митрополии, запланированы остановки, во время которых звонари Международного центра колокольного искусства будут давать мастер-классы. Ярославль – 8-й город на пути следования. Сюда Александр Невский прибудет завтра и будет выставлен для показа возле церкви Ильи Пророка с 11 до 15 часов.